Значит, э, автомат был зади задуманный дуже правильно. Получается, <как> есть разряд стрелкового оружия. Э, на жаль, э, скажем так, у нас на, в наших сбройных силах в армии такой сброи не мая, называется пистолет-пулемет. Вся сброя отличается прежде всего не калибром, не весом, не размером, а параметрами патрона. Хватит баловать. Це автоматний патрон. Автоматний патрон. Гібридний його ще називають патрон. Сюди голову підніми. Гібридний патрон, тому що це, скажімо так, проміжуточний патрон між винтовочним. Винтовочний патрон, Ось такий у нас длинний. Там гільза ця бутилочка здорова. Там такий пороха насипано, кілограма полтора, наверное, Там пуля така огромна. І тому ця пуля летить на три кілометри. Есть пистолетный патрон, пистолетный патрон коротенький. Ну, скажем так, 25-50 метров все максимум, что можно выжать с этой пули. Есть оружие, которое называется пистолет-пулемет во время Вечезняной войны. Самый известный пистолет-пулемет. Красавчик, расшифруй меня. Пистолет. Пулемет. Шпаргалкин. Шаш на Таня, ты у меня все знаешь. ППШ.